Мистер Лягушечкин. Или сегодняшнее видео о том, как буквально в 15 секунд вписать и показать то, что я создавала больше месяца. Сам процесс сотворения и создания такой удивительной и необычной куклы. Этот галантный джентльмен может по праву стать символом достатка, богатства и магнитом для денежной энергии вашего дома. Это поистине роскошный подарок.